Сепер не дрімлять. тоже холодно. З початком темряви ворог трохи активізується, може пострілювати. Взагалі застосовує він великокаліберні кулемети, автоматичний гранатомет Г-17, стрілецьку зброю легку. я понимаю, руководство государства альтернативы Минским соглашениям нет, то есть будет потихоньку примирение. Э, в этом и какой весь плюс? По сравнению с тем, что было весной и летом, потери у нас гораздо меньше. Это не только у нас, это по всему фронту такая картина. То есть э, минометы практически не используются. Использовали 6 декабря, и иногда эпизодически может быть, но по сравнению с тем, как работали не день и ночь раньше, как работали танки и грады. Сейчас грады, мы слышали, работает район Маринки, тяжелая артиллерия, работает у нас тихо нас противник затаился, у них прошла ротация не так давно, приехали те самые товарищи, которыми мы воевали где-то весной, апрель, лето. Вот. Они ведут себя достаточно хладнокровно, то есть на провокации нас пытаются провоцировать, мы не подаемся, они тоже как бы ведут себя достаточно. Они знают эту местность хорошо, все пристреляно. У нас тоже каждый пуст пристрелян. То есть. Пол в том помещении, где мы обитаем, в свое время был много раз омыт кровью. Этой. Поэтому люди все понимают, где они находятся, они очень внимательно себя ведут, осторожно. Мы их определяем на дальних подходах еще. До таких контактов не приходилось, чтобы они близко подошли. Все, оп все люди опытные. Вот много людей, которые пришли сюда в апреле, между наших бойцов, много пришли летом, все знают всю эту местность, особенности театра боевых действий. Поэтому... Тут у ДРГ, у ДРГ, в принципе, шансов нет. У нас командир постоянно проводит тренировки, боевое слаживание. То есть мы тренируемся и ждем. Мы как будто вот сейчас что-нибудь начнется. Там, где этого нет, там, где командиры младших звеньев слабы, там может быть все шоу. У нас, слава Богу, командир роты, командиры взводов, командиры отделений, очень хорошо подготовленные, ответственные люди. этому никто не расслабляется. Война не закончилась перемирие она вещь обманчивая потому что мы видим как та сторона она то соглашается то не соглашается какие-то игры ведет и она в принципе не отвечает особо потому что эта сторона я не думаю что она ну, на самом деле управляет процессом когда авторитет армии за годы независимости снижался и подрывался то низкими зарплатами и всем остальным всех кто сейчас подходит по мобилизации не все мотивированы воевать потому что вариантов откосить, избежать мобилизации количества. То есть все, кто пришли, они пришли со знанием сюда, тем более мы знали, куда мы шли, нас готовили люди, которые были уже на фронте. Есть, мы готовились к тому, что будут очень жесткие боевые действия. И когда особенно были активные боевые действия, то ну, тут уже э, сущность человека каждого проявляется. То есть, кто боится, кто избегает чего-то, кто, кто как себя ведет. Тут тут столько людей под огнем было вытащено с поля боя раненых, невзирая на огонь противника. Потому что у нас такое правило, мы никогда не оставляем своих. Мы боремся за, посл... за... за каждого до последнего. Поэтому, конечно, я уверен в своих побратимах. Тут, я же говорю, что коллектив уже слаженный. Кто хотел уйти, все уже ушли. Остался костяк, остались. Большинство на самом деле осталось. Причем многим людям есть которым за 40 за 50 они спокойно безроботно несутся тяготы военной службы а тяготы это какие это естественно это грязь земля это мыши но ничего страшного в этом нет потому что ну война